Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня я стою возле нашей центральной Кременчуцкой елки, возле такой красавицы. И хочу поздравить вас с наступающим Новым годом. Пусть 2016 год заберет все неудачи, все горе. И в 2017 году вы будете счастливы, здоровы. Прежде всего, я всегда желаю, чтобы Бог давал всем здоровья. Потом, чтобы у нас было мирное небо, такое прекрасное, как сегодня, солнечный такой день. Хочу, чтобы вы смотрели мой канал, ставили вверх палец и вниз. Любое ваше мнение мне очень интересно, и я с этим считаюсь. Но хочу сказать, что будьте счастливы, я вас люблю, как вы меня любите. Некоторые критикуют, ничего страшного, это даже очень хорошо. Но в новом 2017 году я хочу, чтобы у вас было прежде всего здоровье. Пусть вы прекрасно встретите Рождество, пусть о вас, о ваших семьях. А нашей Украине не забывает Бог, чтобы все было хорошо. Все, я вас люблю. С наступающим Новым Годом. Смотрите, готовьте вкусно и пусть у вас все будет доброе. До свидания.